Сегодня мы поговорим о самом сокровенном. Это о наших детях и их здоровье, которое превыше всего. Если случилось такое, что ваш ребенок заболел, у него лающий или сухой лающий кашель, или влажный кашель, если уже запущен, я рекомендую к применению вот такой растительный сироп для детей. Он полностью натуральный, сделан на Алтае, в составе у нас только травки и витамин С, которые необходимы для поддержания иммунитета наших деток. В составе у нас находится душица, которая смягчает приступы кашля, сухого или влажного. Она блокирует лающий кашель, и ребенок может заснуть и проспать всю ночь спокойно. Мята перечная, которая помогает отхождению мокроты в легких и уменьшает болевые ощущения в груди. Чабрец, все мы знаем, что он устраняет воспаление и отечных слизистых оболочек. Подорожник, который тоже имеет противомикробное действие. И витамин С, который усиливает иммунитет. Почему я остановила свой выбор именно вот на этом сиропе? Случилось так, что мои дети заболели, но под рукой у меня его не оказалось. Он должен был прийти, но не успел. Я пошла в аптеку и купила 3 разных сиропа. В течение недели, пока я ждала свой заказ с сиропчиком, мы пробовали доктор Мо, самый распространенный вроде на травах. Он вызывал у детей рвотный рефлекс, потому что там сильный такой, все мы знаем, вкус, горчит, да, горчеватый. Либо сильно сладко-приторный, который тоже не помогал. И после сиропов аптечного происхождения у меня у ребенка стал еще хуже развиваться кашель. Но благодаря вот этому сиропчику, который пришел вовремя, без задержек, через 2 дня у нас прошли все приступы кашля. Я рекомендую его к применению держать всегда в своей аптечке. Здесь 100 мл напитка. Он сладенький, травки не горчат, дети его с удовольствием пьют. Даже сами напоминают, чтобы мама ему давала. Он рекомендован с 3 лет, но я давала ребенку, когда было 2,5 года. Ничего страшного не произошло, просто уменьшала дозировку ложечки. Все хорошо. Кашель прекратился, никаких побочных эффектов не было. Цена такого сиропчика 386 рублей.